В городских поликлиниках стало больше пациентов. Большинство из них стремится попасть к терапевту. У меня работа такая. Общаюсь с детьми, поэтому дети стали болеть, подхватило. Организм ослабленный. И симптомы, как у всех. Кашель, насморк, температура. Естественно, погода меняется, холод, еще отопления нет, и, естественно, болеют дети и взрослые. И действительно, медицинская статистика говорит, что по сравнению с первой неделей сентября сейчас больных стало почти вдвое больше. Страдают от вируса прежде всего дети, в основном дошколята. По словам медиков, о вспышке заболеваемости речи пока не идет. Такие показатели характерны для начала осени. ОРВИ практически всегда начинаются с общеинфекционных симптомов. Это, как правило, головные боли, ознобы, повышение температуры. Потом присоединяются так называемые катаральные явления – насморк и кашель. Что хочется сказать, обратившись к населению, что не надо заниматься самодиагностикой. Любое заболевание, как бы мы его ни знали, каким бы банальным оно ни было, но оно протекает у каждого человека по-разному. Поэтому я прошу вас, людей с высокой температурой, не надо обращаться в поликлинику, надо вызывать врача. Как меру профилактики медики советуют принимать противовирусные препараты и ограничить контакты с уже заболевшими. Татьяна Елисеева, Эмир Хуснуддинов, новости Димитровграда.